И всем привет еще раз. Наверное, это уже эпизод четвертая часть ремонтика. Много дел, еще и ковид, не дает магазин достать, что надо, или на месте нету заказа. Вот. Постараюсь этот ролик, чтобы не длинный был. А туалет тут показывать нечего уже было. Тут у нас как бы целая коллекция уже. Ну, открывайся. Наголечников. И здесь то же самое. Вот. Так что паяльник остывает. На сегодня надо грязь собрать. На улице дождь лет. Все, палец подпалил. И камера передает полумесяц. Прям на сгибе. Жжет как собака сейчас. Болит и палец не пошевелить нормально. Ну вот как бы промаркировано, чтобы не запутаться, когда где какая труба наша горячая, холодная. Это осталось только подсоединить отопительный узел. Показать. Оригинальная труба до этого котла, что думаем. Она вот на таких термосиликоновых вроде уплотнителей состоит. Ну что, выпилить отверстие для дымохода. Сейчас электричеством займусь, подключу. Ну, как бы холодненько, горяченько, уже все проверяем. Вот тут у нас тоже все сухо. Вот. Инструменты, кстати, вещи комплексовые. Не реклама, но уже сколько работаю, кайфую. Все удобненько, не соскакивает, как дешево бывает. Тут прыгает, пальцы сжимает, если там разбит уже. Так что это нормально. Ну, будем смотреть, как котел работает. Как бы сейчас надо идти электричество, свет выключить и розеточку подсоединить и проверить, как греет. Что, здесь тоже уже все подключено. Это типа горячая вода, но она еще не нагретая. Все уже работает. Темновато, да? Чуть-чуть моднее. Сюда. Сейчас задыбаем ее туда и все. Так, это укрепляй. Так, туда его. Так, кстати, наш шпинтик. Да, зачем ты не было сделать? Не пойму. Так. Чик, и закручивай. Подождите. Так, вот это есть. Ничего не цепляет. Вот, и готово. Ну, розетку собрал. Ну что ж, опять эта камера уехала. Первый пуск, как говорится. Оп. Индикатор бойлера у нас светится. Стоит на экономном режиме. Да? Да. На экономном режиме. Так, что у нас? Ну, посмотрим. Через время придем, посмотрим, насколько нагреется. Ну, система вся собрана. Не стал утомлять этим всем делом. Сейчас, как говорится, водичка в систему. Проверка пойдет. Всюду ли все хорошо? Там у нас развоздушиватель работает полным ходом. Развоздушиватель работает. Здесь все вроде сухенько. Здесь не зажал. Забыл зажать. Вот. Стоять, не капать. Так. Тряпочку туда. Так. Ну вот. Ну. Давай. О,
подсветить, и будет видно, как гранулы сыпятся. О, да, вот видно, и гранулы полетели. Где он? Быстрее дым идет. Насыпать определенное количество грамм. Ну, дым, в принципе. Ну, видно, хорошо, дым пошел. На, чуть выделяется, нет. В принципе, должно быть возгорание. О. Ну, в принципе, вот так-то должно быть. Ну, друзья, запустил котел. Вчера уже не стал снимать, там бракованная прокладка попалась перед насосом на американке. Там пока это всю воду собрать и выпустил. Хорошо, кранов много. Ну, зато вот первый запуск котла пошел. Правда, вот этот вот и не понял, он где-то сзади, для чего. Инструкция такая не очень человеческая, не понять. Либо датчик окружной температуры сколько, чтобы котел знал. Надо искать и смотреть. Гранулы. Закрываем. И само управление. Вот такие мозги, как говорится. Че, упал? Провод. Вот, как бы выставил этот горение на автоматическом режиме стоит. Термостат при 48, чтобы открывалось. И пошел насос работать. Ну все, друзья, как бы то, что надо было, все сделал. В принципе, котел работает, греется. Отрегулировано все. И все. Все идет. В принципе, как-то так. Все. На этом ремонт ванной комнаты и туалетной комнаты окончено. Всем пока и всем до новых встреч.